У всех порядок обычно. Бедрышко вот это железное я как раз использую как зольник. Перед тем, как вот заново разжигать, я помыл специально стеклышко, вытряхнул зольник. Вот. Ну, как бы вот так. Как я мою стекло, у меня есть в другом ролике, как пожарить мясо в камине. Но я, правда, там вот сейчас я не вытряхивал золу. Все, что вот накопилось, да, мы еще посмотрим, я второй раз проверю. Так. Да, как раз у нас вот так и получилось. Вот у нас набралось вот столько золы, когда я чистил. Я вытряхиваю только так. Стараемся, чтобы пыль не разлеталась. Вот так. Так. Самое главное в топке камина — это дрова. Я их сушу таким макаром. Дровница должна быть большая, потому что сколько я не вижу, сколько не показывают, все экономят. Маленькая кучка дров. Так, сегодня мы будем разжигать. Я вот вам хочу показать, как я выложил дровишки. Вот таким макаром. У меня снизу там один слой, второй и третий слой. Вот сюда я положил вниз. От березы кора такая. Вот, сейчас мы будем разжигать. Ну что, приступим разжигать. Я пользуюсь вот такой штучкой, баллончиком. Вот, прикрываем и дрова у нас предварительно постояли там, но я уезжал, вот приехал, она погасла, надо разжечь, потому что на улице прохладненько. Ну, я думаю, этого достаточно, сейчас посмотрим. Не закрываем ее сначала до конца, оставляем вот здесь щелку, дополнительный поддув. Дрова у нас сухие, предварительно они постояли в камине на золе. И вот сейчас сухие дрова у нас разгораются. Она и так разгорится, но мы... Не будем лукавить, с первого раза может и не разгореться. Но щелочку оставляем все равно. Она как дополнительный поддув идет, потому что поддувы, я забыл сказать, у нас оба открыты. Ну, в принципе, уже разгорелась. Я думаю, сейчас разгорится, она уже у нас не погаснет. Закрываем поддув. Вот у нас сразу он стал слабее. Нет, лучше, наверное, все-таки открыть. Чем меньше бревнышко, тем лучше, тем оно быстрее и лучше высыхает. Это нам доказали как раз верхний слой, куда я положил самые тоненькие. Переставим камеру. Как раз я вам показываю, что у нас открыты заслонки, и верхняя, и нижняя, и боковая дверь. Пользуюсь я камином уже 5 зим, поэтому личный опыт уже есть. Чем хороша печка, никакого дыма не попадает в дом,
как-то вот дома не пахнет, что у тебя дровяная печь, либо камин. Вот закрываем, все, она сейчас пойдет. Я уже вижу, что она нормально. Сразу видите, дымок образуется, обратка. Так, чуть-чуть подвинем камеру, вот, чтобы было видно всю камеру сгорания. Специально я приостановил немножечко, потому что разгоралось где-то минут 15. Ну, видите, благополучно у нас все разгорелось. Ну и ждем. Ну, вот у нас благополучно все горит, хорошо. Закрываем нижний поддув. Он нам больше не нужен. Опа, вот так закрыли. И оставляем только верхний. Сразу у нас, видите, как все изменилось. Но тогда у нас будет все дольше гореть. Дома не холодно, поэтому и так будет достаточно. Ну вот у нас горит все даже слишком хорошо. Закрываем второй поддув левой. И получается у нас вот такая красота. Все как бы прогорело. Мы закрываем обе затворки. Вот левую я закрыл и правую закрыл. И у нас угольки вот так клеют, прогревают дом. Вот как бы прошел час, может быть даже полтора, я что-то даже не засекал. У нас такие вот угольки. И мы туда подбрасываем дрова. Потому что они у нас не особо сухие, такие влажненькие. Чтобы они просохли. Ну, а потом мы откроем заслонки, они у нас сгорят. Сбросили дрова, заслонки не открываем, ждем, чтобы они у нас все подсохли. Да, вот и даже при закрытых заслонках, ну, поддуве, верхний, нижний, они все равно загорелись. Значит, не такие они у меня были сырые. Так, а сейчас я хочу вам показать свой способ, как я сушу дрова. Ну, вот у меня с ночи осталось зола, угли. Ничего я не делал, просто положил дрова и закрыл заслонки, чтобы не поступал воздух. Вот видим, что через 2 часа, где-то может быть 2 с лишним, начали они тлеть. Ну а теперь мы их разжигаем. Открываем заслонки и ждем. Посмотрим, просохли они у нас или не просохли. Ну, я думаю, что да. Так, ну вот мы и дождались, когда наши дрова загорелись. С закрытыми заслонками они у нас простояли где-то 2-2,5 часа. Ну и с момента открытия заслонок до возгорания прошло у нас где-то минут 30. Могу сказать сразу, что сухие дрова, КПД у них где-то в 2-2,5 раза выше, чем у сырых. Сырые тоже горят, но тепла дают меньше. Ну, как-то вот так. И это проверено 5-летними испытаниями. 5 зим. 5 зим я вот топлю камин. И могу сказать, что это большая экономия электричества. Потому что у меня еще электрический котел. Потому что когда были морозы 34, 36, камина, конечно же, не хватает. Точнее, ночью ты ложишься спать, спишь 8 часов. Где-то часов в 5 срабатывает электрокотел и подогревает мне теплые полы. Спасибо за внимание.